А у вас тоже в школе была противная девочка, которую вы ненавидели всем классом? Потому что она постоянно ябедничала и подлизывалась ко всем учителям. Ну вот прям идеальный человек. Ну не было у нее изъянов. Помню, как наша математичка забыла о контрольной работе, но один человечек все же напомнил ей об этом. Вы бы видели, как тогда весь класс смотрел на эту девочку, но мне кажется, ей было по боку. Вот она прям наслаждалась. Еще помню, как мы всем классом решили не идти на первый урок, потому что это была физра. Но та самая одноклассница, конечно же, пришла на первый урок и первым делом отправилась к директору, чтобы доложить о нас. В итоге до нас всех дозвонилась классная руководительница и заставила идти нас в школу. Что вообще творится в голове у таких людей? Может, это какой-то определенный фетиш, не знаю. А у вас была такая знакомая, и как вы вообще с этим боролись?